работать на этих троллейбусах. Будут откидывать пандус при необходимости оказать помощь инвалиду. Кроме того, я думаю, приобретая такую технику, такую красоту, мы, кроме того, еще повышаем уровень культуры жителей нашего города. И мое ну, глубокое убеждение, что любой здравомыслящий человек, адекватный, никогда не окажет помощь инвалиду, в том числе помочь заехать. что водители все знают и будут оказывать помощь всю необходимую для инвалидов. А расскажите нам об этом во-первых, интересен тем, что наш город наконец-то начал получать новую технику. Это очень большой плюс, это, я думаю, жизнь нашего города оценит. Кроме того, этот троллейбус абсолютно технически укомплектован по последнему слову Здесь есть кондиционер салона, есть кондиционер для водителя, что для нас тоже неплохо. для водителя чтобы режим труда соответствовал мировому уровню. этот троллейбус потребляет электроэнергии на 25 процентов меньше чем все аналоги которые есть у нас в городе предусмотрена здесь система рекуперации электроэнергии есть как вы видели монитор на котором мы будем транслировать социальные ролики пандус для инвалидов. Очень удобные и комфортные сиденья. По просьбе водителей, здесь есть отдельная кабина для водителя, что повышает, опять же, его комфорт и не позволяет пассажирам отвлекать водителя от управления. Кроме того, технических вопросов имеется электронное табло, по которому мы можем контролировать все параметры работы данного троллейбуса, проводить тестирование и проводить анализ расхода электроэнергии. Чего на других троллейбусах на сегодняшний день у нас, к сожалению, нет. стоимость этого троллейбуса на сегодняшний день все закупки стоимость этого трубуса наиболее будет, низкая. Но а тем не менее он укомплектован всем э... а... необходимым.